play. Looking for one to say. Chasing but not finding understand in any way. Роман, можно я у тебя попою дуэтом вместе с тобой, Ром? Конечно, конечно. Дело в том, что, ты понимаешь, мы живем в 21 веке. Это жесткий век. Жизнь вообще непростая штука. И все, что случается в жизни с тобой, со мной, даже с Машей, за все в этой жизни нужно платить. Именно поэтому люди придумали рекламу. Поэтому сейчас у тебя есть потрясающая возможность распеться, вступить в контакт с аудиторией, сказать «Привет, друзья! Здравствуйте, ребята!» Поздороваться лично с Димой, с Наташей, с Леной, да. С городом Севастополем, с Ялтой, с Феодосией. Вау, Рома, все понимают вашу ситуацию. А сейчас, дорогие друзья, у вас уникальная, удивительная возможность. Перед вами живой начинающий артист. Он не так часто появлялся именно перед этой аудиторией. Все происходит в прямом эфире. Рома, пока ты это делаешь бесплатно, потом тебе начнут предлагать баснословные гонорары. Мы потом сейчас... ты начнешь капризничать, Рома, да. И требовать баснословные гонорары, иначе ты не выйдешь на сцену. Мы можем сейчас попросить у Ромы некую песню, все что угодно, а он постарается для вас ее спеть. Для того, чтобы распеться не в полную силу, потому что ему еще выступать перед жюри. Что? Про Севастополь. Кого? Ты знаешь песню про Севастополь? К сожалению, нет. Нет, пой так. Есть город, который я вижу во сне. Ох, если бы вы знали, как дорог. И там не важно, как раз ты когда доходишь до Одессы, реклама закончится. Я понял. Мне нужно на ходу сочинить за время рекламы песню про Севастополь, правильно я понимаю? Да, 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 да. Тогда жюри поставьте десятку. О, Севастополь мой, я тебя так люблю. Я могу держать, еще держать. Так, ну подскажите, еще текст какой-то. Про новый канал, давай что-нибудь. Севастополь мой, я приеду в тебя снова. О, Севастополь мой, спасибо тебе за развитую инфраструктуру. О, Севастополь мой, приятно, когда в кранах течет холодная и горячая вода. О, Севастополь мой, очень вкусные напитки. Лучше пой, Рома, сейчас, лучше пой, делай. Пой, пой, я тебе буду набрасывать. Мы любим креветки очень здесь. Я могу спеть песню про креветки, если хотите. Здесь очень вкусные креветки, кстати. И тандырная самса. Я лично голосую за тандырную самсу. Так. Здесь есть продавцы тандырной самсы? Есть, вот целая клика. Потребители тандырной самсы. Ну, потребители тут все. А рапаны? О, есть да. Люди, которые ели рапаны? Я точно знаю, что здесь есть люди, которые могут ходить по пляжу и кричать «Кукуруза горячая, пахлава медовая». Там такой вот. Я сам покупал, ел. Нормальная штука, я вам говорю. Рома, закушать. В основном отзываются люди, которые почему-то стоят за ограждением. У них просто инстинкт. Их когда пускают к людям, они видят много людей и начинают тут же предлагать. Их не пустили, у них бизнес был бы здесь нормальный, если бы их пустили за ограждение. Да. Дорогие друзья. Реклама еще 25 минут будет идти. Не пытайтесь скакивать из своих мест, подбегать к Роману и брать у него автографы. Дело в том, что мы предусмотрели, конечно, ваш некроткий нрав. Здесь есть ров, заполненный водой. Шо? О, родня из Керчи приехала. Что такое? Вас жара разморила. Кто так кричит в наше время на конкурсах? А ну-ка с надрывом, девчонки, чтобы нам слышно было. Вот. Сегодня полная луна. Сегодня полная луна, Маша. Так, Рома, я все, это знаю. Давайте. Я с вами постараюсь. Андрей, все, уходим. Пускай Рома настраивается. Минута до эфира. Минута до эфира. Пускай Роман настраивается. Рома, минута 30. Вы сейчас идете, и я минуту еще буду здесь стоять сам. И молчать. Нужно... Играем Рома, в молчанку с публикой. 20. Нельзя молчать, Маша, потому что можем слышать, как среда и доносятся звуки «тону-тону». И настроение будет омрачено. Не надо молчать. Не надо. Главное, чтобы... Что творит-то, а? Вас полминуты, Рома. Удачи. Спасибо. Рома, я знаю, внимание, что... Внимание, 30 секунд эфира. Пожалуйста, все приготовились. Мы продолжаем наш конкурс. Внимание, приготовились.
пытаюсь что-то говорить. Мне без них трудно, на самом деле. Спасибо большое. Спасибо. Мне так сильно повезло. Man's parade.